Здравствуйте, дорогие мои подписчики, а также гости моего канала. Сегодня я хочу поделиться рецептом лечения кашля. Кашель лечит и застаревший, и только что возникший. Это очень-очень хороший рецепт. Этим рецептом пользовалась еще моя бабушка, мама. Я лечила своего сына, сейчас внуков. И я уверена, может быть, многие знают этот рецепт, но кто не знает, я хочу рассказать об этом чудо-рецепте. Помогает моментально. Итак, что нам для этого понадобится? Стакан молока. Молоко я вскипятила. Добавляю сюда 1 столовую ложку сливочного масла. Также 1 столовую ложку меда. Главное, делайте в такой последовательности, как вот я вам показываю. Именно так. И вот чуть-чуть, вот прям на кончике, ну вот так вот ложечки, прям 1/4 чайной ложечки соды. Все это перемешиваем тщательно, чтобы масло, мед у нас растворился. У меня вот сейчас вот муж заболел, кашель. Начался кашель, сначала не было, но вот смотрю, уже начинается. Не допускаю, чтобы кашель там перерос, ну там в хронический или что-то там. Я вот сейчас сразу ему вот делаю вот такой вот чудо-коктейль. Все, масло у нас растаяло, мед растворился, и теперь я сюда вливаю 1 сырой желток. И все это перемешиваю. Опять. Чтобы желточек у нас тоже растворился в этой чудо-смеси. Также сюда можно добавить 5% йод, 2-3 капельки, не больше. Но я не всегда добавляю йод, мне как-то и муж тоже, он говорит, не надо мне йода. Вот, ладно, я ему сделаю вот так вот без йода. Но учтите, йод, конечно, тоже очень хорошо помогает. 2-3 капли 5% йода. Все, наш чудо-коктейль готов. Сейчас вот в теплом виде он его выпивает, ложится под теплое одеяло. И я уверена, что завтра кашля у него уже не будет. Такой коктейль выпивать, если у вас кашель, вот сейчас особенно такое вот время года, простуда, грипп, 2-3 раза в день, взрослым по 1 стакану, детям по полстакана. Я уверена, что вы обязательно вылечите кашель вот таким, без всяких лекарств, без трав. Вот этот вот простой народный рецепт, который переходит уже из поколения в поколение, очень хорошо помогает. Итак, я буду очень рада, если вам поможет такой чудо-напиток. А кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал, кто еще не подписан. А вам, как всегда, я хочу пожелать всего хорошего, а самого главного, крепкого здоровья. Не болейте, берегите себя и своих близких. Пока-пока, до новых встреч.